하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 저희를 죄에서 구속하시고 천국의 소망을 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже, что Ты нас избавил от наказания в аду и даровал нам надежду на Царствие Твое. 소망에 합당한 삶을 살아가도록 교회 가운데 인도하여 주셔서 또한 감사합니다. Еще наша благодарность, Боже, к Тебе за то, что Ты, чтобы мы могли вести жизнь достойную надежды, которую Ты даровал, нас привел в Церковь Твою. 주님 다시 만나는 그날까지 이 땅에서 사는 동안 주님의 뜻에 합당하게 살아갈 수 있도록 말씀을 밝혀 주시옵소서. Слово Свое, Господи, открой, освети нам для того, чтобы мы, пока живем на этой земле, до дня встречи с Тобой, могли вести достойный образ жизни. 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위해서 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение Свое излей, Боже, чтобы мы, что бы ни делали, едим ли, пьем ли, или что иное, делали все только во славу Твою. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже, что в воскресный день Ты собрал нас всех вместе. 저희 가운데 함께 하시고 필요한 말씀을 열어 주시옵소서. Пребывай же вместе с нами, Господи, и открой нам необходимые слова Твои. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 말씀을 공급해 주시옵소서. Также, Боже, посети наши церкви, которые находятся в разных регионах нашей страны, и их напитай, Боже, Словом Своим. 교회 가운데 어려움을 겪거나 슬픈 일을 겪는 모든 형제 자매들에게 주님이 위로하시고 힘 되어 주시옵소서. Боже, для всех тех, которые в нашей церкви находятся в трудных положениях, скорби или болезни, Боже, поддержи их, дай утешение свое. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. В этот час Дух Святой управляет Ты всем. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву. Аминь. 고린도전서 10장입니다. Откроем первое послание к Коринфянам, 10 главу. (211) страница. 31절부터 33절입니다. Простите, 212 страница, 31 по 33 33절까지입니다. стихи. 31 по 33 стихи. 10 глава, первое послание к Коринфянам, с 31 по 33 стихи. Читаем. Итак, едите ли, пьете ли, или иное, что делаете, все делайте в славу Божию. Не подавайте соблазна ни иудеям, ни еленам, ни церкви Божией, так как и я угождаю всем во всем, ища не своей пользы, но пользы многих, чтобы они спаслись. 분별이라는 제목으로 다섯 번째로 이제 말씀을 살펴보려고 합니다. У нас пятое занятие на тему развлечения. 시간이 되면 오늘까지, 그렇지 않으면 다음 주일까지 이 제목으로 요긴한 것들을 말씀드리겠습니다. Если время хватит времени, то тогда на сегодня мы закончим. И если же нет, то продолжим еще в следующее воскресенье эту тему. 하나님이 사람을 창조하신 이유는 Причина того, что Бог создал человека 하나님의 영광을 위해서입니다. ради славы Своей. 그래서 하나님의 자녀들의 삶의 목적은 하나님의 영광을 위한 И 거예요. поэтому целью жизни народа Божьего должно быть ради Бога. 그래서 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 다 하나님의 영광을 위해서 하라 이렇게 И 말씀하셨습니다. поэтому сказано: итак, едите ли, пьете ли, или иное, что делаете, все делайте в славу Божию. 사람은 하나님의 영광을 위해서 존재합니다. Человек существует ради славы Божией. 사람 자신의 영광을 위해서 존재하지 않습니다. Не ради своей собственной славы существует человек. 특별히 교회 가운데서 주의할 것은 И особенно, в чем должны быть осторожны в церкви. 나의 말과 행동이 다른 사람에게 걸림이 되지 않도록 해야 되는 Мы 겁니다. должны делать все, чтобы мои слова, мои поступки не были
причиной преткновения для других людей. 반대로 나의 말과 행동이 다른 사람들에게 유익이 되고 기쁨이 되는 게 마땅합니다. А наоборот, необходимо, чтобы мои слова и мои действия были на пользу другим и в радость им. 교회와 세상에서도 마찬가지입니다. Это касается не только церкви, но и в миру мы должны так 우리가 поступать. 이렇게 해야 되는 근본적인 이유가 뭘까요? Тогда что же является основной причиной, по которой мы должны так поступать? 많은 사람의 유익을 구하고 많은 사람이 구원 얻도록 하기 위해서라는 거예요. Это для того, чтобы многим людям это было на пользу, чтобы многие люди получили спасение. 한 사람이 구원받는 것을 하나님이 가장 기뻐하십니다. Потому что Богу более всего угодно, когда один человек хоть получает спасение. 우리를 구원하시고 교회 가운데 두신 목적은 Целью того, что Бог совершил наше спасение и нас привел в церковь, 사람을 구원하기 위해서예요. для того, чтобы спасти человека. 그리고 한 사람 한 사람이 구원받을 때마다 우리는 하나님께 영광을 드리는 것입니다. И каждый раз, когда один за другим получают спасение, тем мы прославляем Бога. 하나님께 영광을 드리는 첫 번째 자리는 다른 사람을 구원받도록 하는 거예요. И первое место, которое мы угождаем Бога, это то, что мы другому человеку помогаем получить спасение. 우리가 사람을 구원할 수는 없지만 Потому что мы сами не можем спасти человека. 사람을 구원의 자리에 인도할 수는 있어요. Но тем не менее мы можем привести человека туда, где он сможет получить спасение. 그래서 인도하는 것은 우리의 책임이고 И поэтому обязанностью нашей является привести человека. 그 사람을 구원하는 것은 하나님의 책임인 거예요. А спасти этого человека обязанность Божья. 자, 그래서 사람은 하나님의 영광을 위해서 존재한다. Человек существует ради славы Божьей. 이 사실을 자기 인생에서 매우 분명하게 해둘 필요가 있습니다. Нам необходимо в своей жизни этот факт сделать четким. 오늘 우리가 먼저 살펴보려는 것은 То, что мы хотим сегодня в первую очередь рассмотреть, 32절입니다. 32절. 32 стих. 다시 한번 읽어보겠습니다. Давайте прочитаем еще раз 32 стих. Читаем. «Не подавайте соблазна ни иудеям, ни еленам, ни церкви Божьей». 구약 성경에는 두 줄기의 사람이 나옵니다. В ветхозаветное время были люди двух категорий. 하나님의 선택한 이스라엘, Избранный народ Божий Израиль. 이스라엘을 제외한 모든 사람을 성경은 이방인이라고 부릅니다. А всех остальных, за исключением иудеев, Библия называет язычниками. 구약 시대에 교회는 없었어요. В ветхозаветное время церкви не было. 교회라는 말은 신약 시대에 하나님께서 계시해 주신 거예요. 열어서 보여주신 거예요. А церковь, слово церковь, Господь Бог открыл новозаветное время. 그래서 신약 시대에는 세 종류의 사람이 있어요. А в новозаветное время есть люди трех категорий. 자, 유대인이 있습니다. Есть иудеи. 여기 지금 헬라인은 이방인의 대표예요. 그래서 이방인이 있습니다. И елены это представители всех иноплеменников, то есть язычников. 그다음에 세 번째 하나님의 교회예요. А третье это церковь Божья. 하나님의 교회 가운데에는 유대인과 이방인 중에서 구원받은 사람들이 포함이 되는 겁니다. А в церкви Божией находятся спасенные люди из среды иудеев и также из язычников. 자, 우리는 어디에 속합니까? А мы к какой категории относимся? 거듭나지 아니한 사람은 Те, кто не рожден свыше. 유대인이거나 이방인일 거예요. Он или иудей, или елен. 거듭난 사람은 А рожденный свыше, 유대인인가 이방인인가가 전혀 구별이 없어요. 중요하지 않아요. неважно, кто ты, являешься иноплеменником или же иудеем. 하나님의 교회입니다. 하나님의 Потому 교회. что это церковь Божья. 그래서 거듭난 사람은 하나님의 교회의 지체가 되는 И 거예요. поэтому всякий рожденный свыше, он становится членом церкви Божьей. 그가 어떤 민족인가 하는 것은 아무런 차별이 없습니다. И какой национальности ты принадлежишь, не имеет никакой разницы. 우리가 성경을 공부할 때 Когда мы изучаем Библию, 이스라엘과 교회를 구별해서 생각할 필요가 있어요. есть необходимость нам рассматривать Израиль и церковь отдельно. 이스라엘과 교회를 구별해서 바라보지 않으면 А если мы не будем так отдельно рассматривать,
성경의 진리와 애언의 영역에서 혼란을 가져올 수밖에 없습니다. то тогда мы в истине, изложенной в Библии и также в пророчествах, можем запутаться. 적지 않은 사람들이 교회를 영적인 이스라엘이다 이렇게 부르고 있어요. Но многие люди, немало людей, которые называют церковь духовным Израилем. 유대인에게 베푸시고자 하는 모든 은혜가 예수님을 배척함으로 말미암아서 교회로 옮겨졌다고 말하는 겁니다. То есть это означает, что то благословение, которое Бог хотел излить на Израиль, после того, как иудеи не приняли Иисуса Христа, перенеслась на иноплеменников, на язычников. 교회가 하나님의 이스라엘이 되었다고 말하는 И 거예요. поэтому они говорят, церковь, она и стала Божьим избранным святым Израилем. 그래서 이스라엘에게 주어진 모든 은혜가 이제는 교회에게로 옮겨진 거예요. И поэтому вся благодать, которую Господь хотел излить на Израиле, теперь перенеслась на церковь. 그래서 교회가 영적 이스라엘이다 이렇게 표현을 하는데 И они обозначают так: церковь, духовный Израиль. 이게 잘못된 생각입니다. Это неправильное мнение, 교회와 이스라엘은 달라요. потому что церковь и Израиль, они разные. 교회가 영적 이스라엘이라는 표현이 성경에 없습니다. И в Библии нигде вы не найдете такого обозначения, что Израиль это духовный, церковь это духовный Израиль. 영적 이스라엘이라는 말 자체가 없어요, 성경에. Само слово духовный Израиль, нет такого словосочетания. 이것이 어떤 문제를 초래하냐면 А это какие же несет за собой проблемы? 히틀러가 2차 대전 때 유대인을 학살했잖아요. Во время Второй мировой войны Гитлер истреблял евреев. 그리고 그 학살에 유대인을 죽인 근거로 마틴 루터의 말을 인용을 했거든요. И подоплекой такого поступка Гитлера было слова Мартина Лютера. 자, 마틴 루터가 뭐라고 얘기했을까요? Как вы думаете, что говорил Мартин Лютер? 이스라엘이 예수님을 배척함으로 말미암아 Из-за того, что Израиль не принял Иисуса Христа, 이스라엘에게 주어진 모든 은혜가 이제는 영적 이스라엘인 교회로 옮겨진 거다. все благословение, которое Бог приготовил для народа израильского, теперь перенеслось это благословение на церковь, которая есть духовный Израиль. 유대인을 향한 하나님의 은혜는 더 이상 남아 있지 않다. И поэтому не осталось никакой благодати от Бога, которая была запланирована на иудеев. 자, 그러면 유대인은 어떻게 되겠어요? Тогда что будет теперь с евреями? 예수 그리스도를 죽인 사단의 자식들로 바뀌어 버리는 거예요. Теперь они, поменялось мнение о них, они стали исчадием дьявола, которые убили Иисуса Христа. 그러니까 교회가 이런 유대인을 죽이는 것이 합당한 일이 돼 버리는 거예요. Из-за этого теперь убийство поступивших так людей, это церковь принимается как нормальное явление. 그 죄가 문제가 안 되는 거예요. Никакой проблемы в убийстве. 히틀러가 이런 논리를 세우는 겁니다. И Гитлер вот такую теорию выдвинул. 이거는 루터가 교회 역사 속에서 매우 중요한 일을 한 건 사실이지만 Конечно, в истории церкви Лютер сыграл очень большую, важную роль. 교회를 영적 이스라엘이라고 본 이거 자체는 잘못 이해한 것이거든요. Но то, что он рассматривал церковь как духовный Израиль, само это было неправильно. 그러니까 성경 하나를 잘못 이해하면 놀라운 비참한 결과를 가져올 수도 있는 거예요. И если одно место Библии неправильно ты понимаешь, то это может привести к таким печальным итогам. 이스라엘은 이 세상 역사가 끝날 때까지 Израиль до окончания истории всего этого мира, 하나님의 선택한 백성이고 он будет избранным народом Божьим 하나님의 증인이고 и будет свидетелем Божьим. 역사가 끝날 때까지 그들에 대한 애헌이 남아 있는 거예요. И до окончания истории человечества промысел Божий о них остается. 우리는 신약 시대에 사니까 А мы живем в новозаветное 이스라엘은 время. 필요 없어.
Израиль, говорим, теперь не нужен нам. 지금은 교회 중심이야. Теперь в центре только церковь. 교회 중심 맞아요. Да, правильно. 근데 Церковь в 이스라엘이 центре. 필요 없는 건 아니에요. Но это не значит, что Израиль не нужен теперь. 이스라엘도 필요한 거예요. И Израиль также нужен. 그러니까 이스라엘 필요 없다 이 생각이 확대가 되면은 И поэтому, если мнение о том, что Израиль не нужен, будет более распространяться, 이스라엘 역사를 주도적으로 기록한 구약 성경 우리 시대는 필요 없어. и тогда приходит к мнению, что ветхозаветные книги, которые обращены большей частью к народу израильскому, они в наше время не нужны. 신약 성경이면 충분해. Достаточно того, что есть новозаветные 이런 книги. 생각에까지 이르러 버려요. Вот до такого вот мнения уже доводит 완전히 человека. 잘못된 А 생각이에요. это совершенно неправильное мнение. 이런 생각들이 어디서 오느냐? Но откуда исходят такие мысли? 교회를 영적인 이스라엘이라고 말하면서 이스라엘에 대한 은혜가 더 이상 남겨진 것은 아무것도 없다고 말하는 데서 오는 거예요. Это исходит от того, что человек думает, так как церковь стала теперь духовным Израилем, и поэтому благословение Божие, которое намечалось на Израиле, уже не осталось. 자, 그래서 한 가지 확실하게 합시다. Давайте в одном мы утвердимся точно. 교회는 영적 이스라엘이 아니다. Церковь – это не духовный Израиль. 교회는 교회고 Церковь – это церковь, 이스라엘은 이스라엘인 а 거예요. Израиль – это Израиль. 잠깐만 생각해 보면 돼요. Надо чуть-чуть только подумать. 이스라엘이 언제 시작이 되었는지, Когда начался Израиль, 교회는 또 언제 시작이 а 되었는지, когда началась церковь. 이거 생각하면 두 개가 다르다는 걸 알 수 있어요. Если мы над этим вопросом задумаемся, то тогда поймем, что это совершенно разные 구약 церковь и Израиль. 시대의 교회는 비밀이었어요. В ветхозаветное время церковь была тайной. 그래서 구약 성경에는 교회라는 단어가 И 없습니다. оттого мы, читая ветхозаветные книги, не встретим ни разу слова «церковь». 교회라는 단어는 사도 바울에 의해서 하나님이 처음으로 열어주신 거예요. А слово «церковь» Бог через апостола Павла впервые открывает нам. 에베소서 3장 5절, Откроем послание к Ефесянам, 3 глава, 5 стих. 3장 5절입니다. 3 глава, 5 стих. 236 страница. Послание к Ефесянам, 3 глава, 5 стих, 236 страница. Читаем. «Которая не была возвещена прежним поколением сынов человеческих, как ныне открыта святым апостолом его и пророком Духом Святым». 뭐가 사람들에게 알려지지 않은 거예요? Что не было возвещено народу? 6절에 있는 것처럼 Как в 6 стихе сказано, 이방인들도 복음으로 말미암아서 함께 후사가 된다는 사실이 알려져 있지 않았다 그 말이에요. чтобы язычникам быть сонаследниками. Вот этого не знал народ. 자, 9절입니다. 9절 А теперь 읽어보겠습니다. 9 стих прочитаем. Читаем 9. «И открыть всем, в чем состоит домостроительство тайны, сокрывавшейся от вечности Боге, создавшим все Иисусом Христом». 만물을 창조하신 하나님이 어떻게 이 세상을 다루시는가 하는 것들이 비밀이었다는 거예요. 감추어져 있던 게 있었다는 То 거예요. есть, в чем состоит домостроительство тайны, сокрывавшей от вечности? Бог, который создал всю эту вселенную, Он все это скрывал от нас. Это было тайной. 비밀이 있었다는 거예요. Было тайной. 이것은 구약 시대의 비밀이었다 그 말이에요. А это значит, это было тайное ветхозаветное время. 그런데 이제는 А теперь 교회로 말미암아서 다 드러났다 그 말이에요. А теперь известно через церковь. 자, 10절입니다. 10 стих читаем. «Дабы ныне соделалось известную через церковь начальством и властям на небесах многоразличная премудрость Божия». 자, 그래서 신약 시대에는 교회로 말미암아서 하나님의 뜻을 드러내신 거예요. В новозаветное время через церковь является воля Божья. 교회가 있기 전에는요. А до того, как появилась церковь, 이스라엘을 통해서 하나님의 뜻을 나타내신 거예요. Бог через Израиль являл свою волю. 자, 그래서 И поэтому 그런데 이스라엘은 성경에서 한 번도 비밀이라고 불리워 본 적이 없어요. не было ни разу, чтобы Израиль называли тайной. 자, 그리고 교회는 А церковь, 언제 시작됐죠? когда она началась? 오순절에 시작이 됐잖아요. На день Пятидесятницы. 그런데 이스라엘은 언제 시작했어요? А Израиль когда началась?
창세기 12장에 아브라함을 부르실 때부터 시작이 된 거예요. Израиль появился только с того момента, как в книге Бытие 12 главе Бог призвал Авраама. 아브라함을 부르기 전에 이스라엘은 없었어요. До того, как Бог призвал Авраама, не было Израиля. 자, 예수님께서 마태복음 16장에 Благовестие от Матфея, 16 главе, Иисус Христос, 내가 내 교회를 세우리라. Иисус Христос говорит, я поставлю церковь свою. 예수님이 이 말씀을 하실 때 교회가 있었어요, 없었어요? Когда Иисус говорил эти слова, была церковь или нет? 없었어요. Не было. 앞으로 내가 내 교회를 세울 것이다라고 얘기를 한 거예요. То есть Иисус сказал, что я в будущем поставлю свою церковь сам. 그리고 성령 세례는 오순절에 일어났고 И крещение Духом Святым произошло на день 그때가 Пятидесятницы. 교회의 생일인 거예요. И это и есть день рождения церкви. 시작부터가 다른 거예요. То есть 시작부터가. начало уже другое. 자, 그다음에 교회의 머리는 누구죠? А кто является главой церкви? 예수 그리스도잖아요. Иисус Христос. 교회는 그의 몸된 교회다고 에베소서 2장에 나와 있잖아요. И послание к Ефесянам во 2 главе сказано о том, что церковь есть тело Христово. 자, 이스라엘의 머리는 누구예요? А кто является главою Израиля? 아브라함이에요. 아브라함. Авраам. 아브라함으로부터 시작이 됐기 때문에. Так как от Авраама началось все. 자, 그다음에 어떻게 우리가 교회의 지체가 됩니까? Как мы становимся членами церкви? 한 사람이 거듭날 때 Когда один человек получает рождение свыше, 성령을 주시고 Духа Святого дают ему. 성령 세례를 통해서 교회에 참여하게 되는 거예요. И через крещение Духом Святым мы примыкаем к церкви. 교회의 지체가 되는 것은 영적인 출생, 거듭남을 통해서입니다. И становиться членами церкви, это означает рождение свыше, духовное рождение. 그러면 이스라엘이 되는 것은요? А Израилем стать? 자연적인 피를 따라서 되는 거잖아요. 탄생을 통해서 되는 거예요. 혈통입니다. То есть по крови израильтянин, потому что он по природе как рождается, так и становится израильтянином. 이스라엘은 하나님이 선택한 이 땅의 백성이에요. Потому что израильтяне – это граждане этой земли, на этой земле. 그러니까 먼저 물질적인 축복을 이 땅에서 주는 거예요. И поэтому в первую очередь дается им материальное благосостояние на этой земле. 교회는요? А церковь? 하늘의 백성이에요. 하늘의 백성. А церковь – это граждане Царства Божьего. 그래서 하늘에 속한 신령한 복을 주시는 И 거예요. поэтому Бог дает духовное благословение, которое принадлежит Царству 자, Божьему. 하나님의 교회 그랬을 때 И когда сказано «Церковь Божья», 자, 누가 속해요? кто туда входит? 오순절 이후에 Все те, которые после Дня Пятидесятницы 거듭난 사람들 рождены свыше. 교회가 휴거될 때까지 До того, как церковь будет восхищена, 구원받은 사람들이에요. все, кто родятся свыше. 그러니까 2000년 전부터 있었는데 구원 돌아가신 분들도 있겠죠? 돌아가신 분들. И это произошло 2000 лет назад. И, конечно, за это время были люди, которые и умерли уже. 지금 땅에 살아있는 사람도 있겠죠? И есть те, которые сейчас пока еще живы на этой земле. 아직 거듭나지 않아서 교회에 들어오지 않은 사람도 있겠죠? И есть, естественно, те, которые еще, не имея рождения свыше, не прилепились к церкви. 그래서 하늘의 백성이다 이렇게 말을 하는 거예요. И поэтому говорится о этих людях, что они народ Божий. 왜냐하면 Не 교회가 그리스도의 몸이다라고 얘기를 했을 때는 Почему? Потому что когда сказано, что церковь – это тело Христово, 하나인 교회, 유일한 교회를 말하는 거예요. 유일한 교회. означает это единственную церковь. 거듭난 사람들로 이루어진 거예요. Церковь, которая состоит из рожденных свыше. 이건 눈에 보이지 않는 겁니다. Это церковь, которая невидима нашему взору. 우리는 살아있는 채로 현재 거기에 들어가 있는 거예요. И мы пока
еще живы, но мы уже входим в эту вселенскую церковь. 그래서 교회의 지체가 되는 것과 이스라엘의 지체가 되는 건 완전히 달라요. И поэтому стать членами церкви или же стать членами Израиля – это совершенно разное. 이스라엘의 시민권은 이 땅에 있잖아요. Потому что гражданство израильское на этой земле, 그리스도인 교회의 시민권은 어디가 있죠? а гражданство христианина где? 하늘에 있어요. На 하늘에. небесах, жительство наше на 빌립보서 небесах. 3장 20절에 우리의 시민권은 하늘에 있는지라. И поэтому в послании филиппийцам 3 главе сказано так, что жительство наше на небесах, 자, 교회의 소망은요. а упование церкви 언제나 그리스도와 함께 하늘에 있는 거예요. всегда пребывает вместе с Христом на небесах. 이스라엘의 소망은 뭐예요? А мечта или упование Израиля в чем? 다윗에게 약속하신 대로 По обещанному Давиду 메시아가 오셔서 이 땅에서 통치하는 거예요. на этой земле, когда Мессия придет, главенствовать, управлять. 다윗의 왕국, Царство Давида. 천년 왕국을 말하는 겁니다. Это значит тысячелетнее царство. 근데 우리에게 소망은 뭐예요? А наша надежда в чем? 영원한 천국, 새 하늘과 새 땅이에요. Вечное царство, новое небо, новая земля. 교회 안에는 А в церкви 믿는 구원받은 이방인이 있고 есть те, кто из язычников получили спасение. 그 다음에 구원받은 유대인이 있어요. И также есть из евреев, получившие спасение. 그들이 그리스도 안에서 새 사람이 되는 거예요. 하나의 새 И 사람. они во Христе становятся одним новым человеком. 이게 교회의 비밀이라고 얘기를 했어요. И об этом сказано, что это и есть тайна церкви. 구약 시대에는 비밀이었다 그 말이에요. Это значит, что в ветхозаветное время все это было тайной. 바울에게 계시로 알려줬기 때문에 Так как апостолу Павлу это открыто через откровение, 지금은 더 이상 비밀이 아니지요. поэтому теперь уже не является тайной. 에베소서 2장 찾아보겠습니다. Вторую главу послания к Ефесянам мы откроем. 235 страница. Вторая глава послания к Ефесянам. 예, 에베소서 235 2장 страница. 자, 12절입니다. 12 стих. 12 стих читаем. «Чтобы вы были в то время без Христа, отчуждены от общества израильского, чужды заветов обетования, не имели надежды и были безбожники в мире». 자, 이방인들이 거듭나기 전에는 이와 같은 상태예요. До того, как язычники получили спасение, они находились вот в таком 이스라엘 положении. 나라 밖에 사람이고 약속도 없었다 그 말이죠. То есть они были вне Израиля, и также у них не было обетования. 3절에 보면은 13절 А в 보면은 13 стихе: «А теперь во Христе Иисусе вы, бывшие некогда далеко, стали близки кровью Христовой». 자, 이제는 Теперь, 상황이 달라졌어요. то есть положение изменилось. 예수 그리스도의 피로 말미암아서 너희가 가까워졌다. Через кровь Иисуса Христа вы стали близки, 예수님은 화평이시거든요. 화평. потому что Иисус Христос есть мир. 자, 14절 А 읽어보겠습니다. теперь 14 стих прочитаем, 14 стих. «Ибо Он есть мир наш, соделавший из обоих одно и разрушивший стоявшую посреди преграду». 자, 둘을 하나로 만들었다. Из двух одно создал. 자, 이 둘이 뭐죠? А кто это двое? 이스라엘과 이방인이에요. Это 이스라엘과 이방인. Израиль и язычники. 이 둘을 하나로 만드셨어요. Из них Он сделал одно 중간에 막힌 담을 허셨다. и разрушил преграду, стоявшую посреди. 구약 시대에는 이스라엘과 이방인의 구별이 있었다 그 말이에요. 하나님의 은혜를 받는 데 있어서. А это означает, что для получения благодати Божией была разница. То есть разделение было израильтян и от язычников. 예수님의 피는 우리 죄만 용서한 것이 아니고 Кровь Иисуса Христа не только наши грехи искупила, 하나님 은혜에 있어서 민족적인 구별이라는 이 담도 헐어버렸다 그 말이에요. и также кровь Иисуса Христа разрушила преграду между язычниками, различение между язычниками и иудеями. 15절 끝에 И 보면은 в 15 стихе, в заключительной строке, 이 둘로 자기 안에서 한 새 사람을 지어 화평하게 하시고 из двух создать себе самом одного нового человека, устрояя мир. 여기 한 새 사람이 누구예요? Кто это? Новый человек. один. 교회입니다. 교회. Церковь.
유대인 중에서 이방인 중에서 구원받은 사람들로 이루어져 있는 거예요. Церковь, которая состоит из спасенных евреев и также спасенных язычников. 그 16절에 보면은 В 16 стихе, 읽어봅시다. давайте прочитаем 16 стих. «И в одном теле примирить обоих с Богом посредством креста, убив вражду на нем». 그래서 십자가의 구속으로 말미암아서 이와 같은 일을 이루신 거예요. Через спасение, совершенное на кресте, Он это сделал. 3장 3절입니다. А теперь 3 глава, 3 стих прочитаем. «Потому что мне через откровение возвещена тайна, о чем я и выше писал кратко». 계시로 이 비밀을 하나님이 알게 하셨다는 거예요. Это означает, что Бог через откровение открыл эту тайну. 그래서 4절에 이것은 그리스도도 비밀이라고 얘기를 했어요. А в 4 стихе говорится, что Христос также был тайной. 교회도 마찬가지입니다. И церковь. 자, 거기 보시면은 9절부터 И начиная с 9 стиха 3 главы, 11절까지 по 읽어보겠습니다. 11 стихи прочитаем, с 9 по 11 читаем. «И открыть всем, в чем состоит домостроительство тайны, сокрывавшейся от вечности Боге, создавшим все Иисусом Христом, дабы ныне соделалось известную через церковь начальством и властям на небесах многоразличная премудрость Божия, по предвечному определению, которое Он исполнил во Христе Иисусе, Господе нашим». 자, 그리스도가 비밀이었고 Христос был тайною. 이제는 그 비밀이 어떠한 것을 드러내셨지요? И теперь открыто нам, что это за тайна. 교회로 말미암아서 드러내셨다 그 말이에요. Через церковь Он открыл эту тайну. 이것도 비밀이었다 그 말이에요. 교회도. И церковь была тайною. 그리고 이것이 11절에 있는 영원부터 우리 주 그리스도 예수 안에서 예정하신 뜻으로 하신 것이라. И в 11 стихе сказано, по предвечному определению, которое Он исполнил во Христе Иисусе, Господе нашим. 에베소 성경은 교회에 대한 말씀인데 Послание к Ефесянам, там говорится о церкви. 자, 애정에 대해서 사람들이 잘못 이해해요. Но о предопределении люди неправильно понимают. 하나님이 어떤 사람을 구원하기로 예정하고 어떤 사람은 지옥에 보내기로 예정했다. Многие говорят, что Бог заранее определил, кого послать в рай, а кого в ад. 성경이 말하는 예정은 그 말이 전혀 아니에요. Но предопределение, о котором говорит Библия, совершенно не о том 하나님이 говорит. 여기 예수 그리스도 안에서 예정하신 것이 뭐예요? Что же Господь Бог предопределил в Иисусе Христе? 그의 십자가의 공로로 말미암아 Через праведный поступок Иисуса Христа на кресте. 유대인뿐만 아니라 Не только иудеи. 이방인도 구원하실 것이 비밀이었던 거예요. 애정했던 거예요. То, что язычники будут спасены, Бог заранее предопределил. 그게 뭐예요? А что это значит? 교회로 말미암아서. Через церковь. 그러니까 교회가 애정이 돼 있었던 거예요. А это 교회가. означает, что предопределена была церковь. 그 교회가 애정이 돼 있었고 И церковь была предопределена. 유대인뿐만 아니라 이방인도 Не только иудеи, но и язычники. 교회를 통해서 거듭날 수 있는 은혜를 주신 거예요. Им дана благодать через церковь. 이것이 예정입니다. Это и есть 그러지 우리 предопределение. 한 사람을 누구는 천국에 보내고 누구는 지옥에 보내고라는 이 예정이 아니에요. А не такое предопределение, через которое Бог определил, а этого я пошлю в рай, а этого в ад. 자, 그래서 이제는 한 세 사람 교회입니다. И теперь один новый человек, это церковь. 자, 이스라엘의 제사장은 И первосвященник израильский, 아론 후손이어야 돼요. он должен быть из рода Ааронова, 레위 지파에 속해야만 되고 из колена Левина. 1년에 한 차례씩 대제사장만 성막에 들어갈 수 있어요. И один раз в год 지성소에 들어갈 수 только 있어. первосвященник мог войти в святой святых. 그러면 교회에서는요. А в церкви 누가 제사장입니까? кто священник? 신부 목사입니까? Только лишь священник или пастор? 그건 완전히 구약적인 생각이에요. Такое мнение, это мысли ветхозаветного времени. 모든 거듭난 사람이 하나님의 제사장입니다. 모든 Все 거듭난 사람. рожденные свыше, священство Божие. 이스라엘에서는 제사장이 아론의 후손 레위 지파만 가능하지만 У Израиля только из рода Ааронова, из колена Левина мог быть священником. 교회 안에서는
А в церкви 거듭난 모든 사람이 제사장이에요. все рожденные свыше священства царства. 근본적으로 이렇게 다른 겁니다. И поэтому в общей сущности разное это. 거듭난 사람이 제사장이라는 거 아시죠? Вы знаете, что рожденные свыше, они священники? Знаете? 아셔요? Знаете об этом? 베드로전서 2장 Первое послание Петра, 2 глава. 확인해 봅시다. Давайте проверим. 174 страница, 9절입니다. 9 стих. Первое послание Петра, 2 глава, 9 стих, 174 страница. Читаем. «Но вы, род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы, чудный свой свет». 여기 왕 같은 제사장 너희는 그랬어요. 너희는. Здесь сказано, вы царственное священство. 너희가 누구예요? А кто это вы? 여기 18절입니다. 18절 19절. 18-19 стихи прочитаем. 18-19 читаем. «Слуги, со всяким страхом повинуйтесь господам, не только добрым и кротким, но и суровым, ибо то угодно Богу, если кто, помышляя о Боге, переносит скорби, страдая несправедливо». 구속받은 사람을 얘기하는 거예요. То 구속받은 есть это 사람. означает человека спасенного. 예수님의 피로 구속된 사람들은 Те, кто кровью Иисуса Христа искуплены, 누구든지 하나님의 제사장인 거예요. любой становится священником Божьим. 왕 같은 제사장이니까. Царственное священство. 내가 제사장이에요. Я священник. 구약 시대에는 짐승을 희생 제물로 드렸지요. В ветхозаветное время приносили в жертву животное. 우리가 제사장이라면 무엇을 제물로 드려야 됩니까? И если я священник, то что я должен принести в жертву? 제사장은 제사 드리는 사람이거든요. Потому что священник означает тот, который совершает обряд жертвоприношения. 제사를 통해서 하나님과 화목해 하는 사람이에요. Тот, кто через обряд жертвоприношения примирял с Богом. 그러면 우리의 제물은 뭐죠? А тогда, что же является жертвой нашей? 뭘까요? Что? 자기 자신이에요. 자기 자신. Сам, да, 자기 человек. 인생이에요. Вся жизнь. 내 몸이에요. Мое тело. 로마서 12장입니다. Откроем послание к римлянам, 12 главу. К римлянам, 12 глава. 로마서 12장 1절입니다. 199 страница, 1 стих. К римлянам, 12 глава, 1 стих, 199 страница. Читаем. «Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим, представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу, для разумного служения вашего». 바울이 거듭난 사람에게 말합니다. Апостол Павел, рожденным свыше, говорит: 너희 몸을 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제사로 드리라. «Представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу». 왜 제사를 드리라고 하는 거예요? Почему он призывает «принесите в жертву»? 형제들아, Братья, 거듭난 사람은 제사장이기 때문에 потому что рожденные свыше – это священники. 구약적으로 말하면 제사장이니까 마땅히 제사장의 일인 제사를 드려야 되지 않느냐 그 말이잖아요. Так как священники, то как в ветхозаветное время священники должны были совершать обряды жертвоприношения, то и вы должны принести эту жертву. 너희 몸을 거룩한 산 제사로 드리라. И поэтому представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу. 내 몸 무슨 말이에요? Мое тело, что это? 내 인생, Вся моя жизнь, 내 생명을 вся моя жизнь. 온전히 하나님께 드리라 그 То есть 말이잖아요. все это отдай Богу. 그래서 до конца. 제사는 구약의 용어예요. 구약의 용어. И поэтому жертвоприношение – это то, что относилось к ветхозаветному времени. 구약적인 말이다 그 말이에요. То есть ветхозаветного времени слово. 그런데 이거를 신약 시대의 말로 바꾸면 Но если это поменять на время новозаветное, 예배요, 예배. то это служение. 여러분, 제사와 예배는 같은 말이에요. Жертвоприношение и служение – это одно и то же, одинаковое слово. по смыслу. 우리는 예배 그러면 무슨 생각나요? А мы, когда слышим слово служение, то что мы сразу же представляем? 오늘처럼 주일 아침 생각나지요? Сразу же вспоминаем воскресное утро, как сегодня. 그럼 이것만 예배입니까? Тогда что, только этот час и есть
служение Богу. 이것은 예배 중에 지극히 작은 한 부분에 불과한 거예요. Это относится одной из частей из всего служения Богу. 많은 사람들이 주일에 예배에 참석하면 아주 한 주일에 할 일 다 한 것처럼 생각하는데 Но многие люди, если они участвовали в собрании воскресном, то считают, все, что надо было для Бога, я уже сделал. 나머지 날들은 뭐 하는 날이에요 그러면은? В таком случае, а остальные дни, что вы должны делать? 주일은 예배하는 날. Воскресенье – это 그럼 богослужение. 월요일부터 토요일까지는 예배 안 하는 날입니까? А начиная с понедельника по субботу, значит, нет служения в это время Богу. 주일 예배라고 말하는 순간 그런 생각들이 우리 머릿속에 자리를 차지한다는 사실을 알아야 돼요. Вы должны знать о том, что в момент, когда вы воспринимаете служение Богу как воскресное только богослужение, то тогда сразу же у вас появляется такое мнение. 더군다나 이 생각이 И тем более, что это мнение, 주일을 거룩히 지내라 이 말과 합쳐지면 어떻게 될까요? она схлестнется со словом, наложится 주일을 со 거룩히 словом, 지내라. что осветите день воскресный. 그러면 이제 주일은 아주 특별한 날이 돼 버리는 거예요. И тогда 하나님께 드리는 날. воскресенье это такой особый день, который мы Богу даем. 나머지 6일은요. А остальные 6 дней 자기를 위한 날입니까? ради себя. 여러분 성경에 주일을 거룩히 지내라는 말이 어디가 있어요? Где вы в Библии нашли такое слово, где сказано «светите воскресенье»? 그런 말 없어요. Нет такого. 십계명에 안식일을 거룩히 지내라는 말이 있어요. 안식일을. В 10 заповедях есть слово, чтобы день покоя светили. 어떤 사람이 Некто 안식일이 주일로 바뀌었대요. говорит, а день покоя, оно и поменялось теперь воскресеньем. 안식일이 주일로 바뀐 적 없습니다. Не было такого, чтобы день покоя поменяли на воскресенье. 안식일은 안식일이고 День покоя это и есть день покоя. 율법 아래 있는 이스라엘에게 주신 날이에요. Это день, который дан Израилю, который находится под законом. 안식일은 정확하게 금요일 해질 때부터 토요일 해질 때까지를 말하는 거예요. И день покоя означало вечер пятницы после заката и до заката вечер субботы. 주일은요. А воскресенье 다른 날이잖아요. это уже совершенно другой 주님이 день. 부활하신 날을 주일이라고 기념했던 거예요. День воскресный, память о воскресении Иисуса 그래서 Христа. 주일을 거룩히 지내라 없어요. 그런 말 И 없어요. поэтому в Библии нигде не написано, чтобы светите день воскресный. 주일에 교회 안 오면 죄 짓는 겁니까? Если вы в воскресенье пропустите собрание воскресное, то уже грешите. 그 성경 어디에 그런 말 있어요? А где вы в Библии такие слова найдете? 주일에 참석하지 않는다고 해서 죄가 되는 거 아니에요. От того, что вы пропустили собрание воскресное, не означает, что вы совершаете грех. 근데 머리 좋은 사람들이 있거든요. Но есть очень умные люди, 육체의 기회로 삼아요, 이제. и они это, значит, сразу же воспринимают как то, что я могу теперь это использовать для плоти своей, ублажения плоти. 주일에 교회에 안 나오는 것이 죄가 안 된다면 내가 좀 자유롭게 살아도 되겠네. Если пропустить воскресные собрания это не грех, то я могу более свободно жить. 그래서 мо임에 안 나오는 것이 아무런 양심의 가책이 없어요. И поэтому не ходить на собрание воскресное теперь никакой укоризной совести не вызывает. 그거는 하나님이 주신 자유를 잘못 쓴 겁니다. А это означает, что неправильно использовал ту свободу, которую дал тебе Бог. 육체의 기회로 삼았고 방종한 거다 그 말이에요. То есть ты это использовал как в ублажение плоти своей. 누가 그런 생각을 할까요? Кто так мыслит? 그리고 그 생각을 끝까지 누가 붙잡을까요? Кто до конца будет придерживаться такого мнения? 여러분, 주일에 함께 모이지 않는 것이 죄가 아니지만 Конечно, если мы в воскресенье не собираемся все вместе, то это не грех. 주일에 모이는 것은 유익한 거예요. Но полезно собираться в воскресенье. 모든 것이 가하지만 모든 것이 덕이 되는 건 아니거든요. Потому что все мне возможно, но не все
полезно. 그래서 주일에 정기적으로 참석하는 사람들이 신앙생활을 더 잘할 가능성이 훨씬 커요. И поэтому вероятность того, что тот, кто регулярно ходит на воскресные собрания, будет вести духовную жизнь лучше, очень высока. 주일뿐만 아니라 Не только воскресенье. 그리스도인의 모임에 충실하게 참여하려고 하는 사람들 있잖아요. 참여하는 사람들. Есть такие люди, которые преданно хотят собираться на все собрания христианские. 신앙의 품질이 달라요. И тогда у них даже жизнь в вере духовная уже отличается. 자, 중요한 것은 А важное, 자, 너희 몸을 산 제사로 드리라. важность в том, чтобы тело свое отдайте в живую, 거듭난 날부터 Богу. 거듭난 날부터 со дня рождения свыше, 영원히 навеки 예배입니다. служение. 아세요? Знаете? 이거 아셔야 돼요. Вы должны об этом знать. 거듭난 날부터 영원히 Со дня рождения свыше вовеки. 모든 것이 예배입니다. Все служение. 우리가 주님 만나서도 예배할 거예요. И когда мы встретимся с Господом, тоже будем служить. 그래서 예배는요, 시작은 있지만 끝은 없어요. И поэтому служение, хотя имеет начало, но конца этому нет. 종 땅 치면서 예배 시작합시다. Звонок так, раз, нажали на кнопку звонка и говорим, приступим к служению. 종 딱 치고 예배가 끝났습니다. И потом, значит, еще раз, на звонок нажали и говорим, закончилось служение. 그 다음부터 자유입니까? И после этого уже свобода. 예배가 왜 끝나요? Почему служение заканчивается? 예배는 끝난 적이 없어요. 끝난 Не 적이 было 단 한 번도. такого, чтобы хоть раз служение закончилось. 거듭난 사람은 그 순간부터 죽는 날까지 예배 속에서 사는 거예요. Потому что рожденный свыше, со дня рождения свыше, до конца своей жизни он живет служа. 월요일도 예배하는 날이고 И понедельник, день служения, 화요일도 예배하는 и 날이고 во вторник, 수요일도 목요일도 금요일도 토요일도 예배하는 и в 날이에요. среду, и в четверг, и в пятницу, и в субботу, и в воскресенье служение Богу. 우리의 작은 표정 하나도 예배가 되는 거고 И даже один наш какой-то вот взгляд или какой-то знак уже служение. 마음속에 생각하는 것도 예배가 되는 거예요. Даже мысли наши внутри себя, думаем что-то, это тоже 내 служение. 입에서 나가는 말 한마디도 다 예배예요. Даже слово, которое срывается с наших уст, это тоже 내 손발이 служение 움직이는 Богу. 거 다 예배가 되는 거예요. Даже жестикуляция наша и движение наших ног, все это служение 식사 Богу. 준비하는 것도 예배고 Готовка еды, 직장에서 일하는 것도 예배고 труд на производстве, 학교에서 공부하는 것도 예배예요. учеба в школе, все это служение Богу. 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위해서 하라. И поэтому говорится, едите ли, пьете ли, или что иное делаете, все делайте во славу Божию. 그리스도인의 신앙 생활을 다른 말로 하면은 예배라고 말하는 거. И 예배. поэтому жизнь христианина по-другому называется служение. 한마디 더 보태면 영적인 예배. А еще одно слово, если прибавить, то духовное служение. 예배에 대한 생각을 주일로 딱 가둬놓은 것 때문에 Из-за того, что мы само служение Богу, мы сразу в границы ввели только воскресенье. 신앙 생활이 얼마나 저속하고 저급해졌는지 아십니까? Вы знаете, насколько 수준이 стало 낮아졌는지 아시냐고요? низкого пошиба наше служение, духовная жизнь. 그래서 먼저 우리는 예배에 대한 생각 자체를 바꿔야 됩니다. И поэтому мы вначале, в первую очередь, должны поменять свое мнение, свое отношение к служению. 자, 모든 그리스도인이 제사장입니다. Все христиане служители. 날마다 우리는 제사를 지냅니다. И мы каждый день служим Богу. 제물은 내 생명과 내 인생, 내 몸이에요. А жертвою, которую мы приносим Богу, является мое тело, моя жизнь. 자, 그다음에 교회는 И церковь. 예수님이 공중에 재림하실 때 Когда Господь на облаках придет, 공중으로 끌어올려져서 주님을 영접한다. она будет восхищена и встретится с Господом на облаках. 유대인은 그렇지 않아요. А иудеи не так. 교회에 속한 유대인은 함께 공중으로 끌어올려지겠지만 Те, которые уже рождены свыше и примкнули к церкви, они тоже будут восхищены. 그렇지 않은
이스라엘은 А израильтяне, которые не получили рождение 모두 свыше, 땅에 남겨지는 거예요. все они останутся на этой земле. 그리고 공중에 끌어올림을 받은 교회는 주님과 함께 돌아와서 1000년 동안 다스리는 거예요. А церковь, которая восхищена встретенной с Господом на облаках, она будет сойдет на эту землю и будет 1000 лет править. 이스라엘의 백성 중에서 구원받은 사람들은요. А из израильтян, получившие спасение, 7년 환란 속에서요. те, которые во время 7 лет страданий и скорби получат спасение. 예수께서 지상 재림하셔서 다스리실 때 이 땅의 백성이 되는 거예요. Когда Господь Иисус сойдет на эту землю и будет 1000 лет царствовать, и тогда они будут народом этого царства. 그래서 교회와 이스라엘이 완전히 다르고 И поэтому церковь и Израиль совершенно разные. 애언에 있어서도 완전히 다르다는 걸 아셔야 И 됩니다. даже пророчества у них разные. 그래서 영적인 이스라엘이라는 말은 성경에 없을 뿐만 아니라 И не только отсутствует слово «духовный Израиль» в Библии. 그리고 교회는 영적 이스라엘이 아니다 이렇게 이해하시기 바랍니다. И поэтому я прошу вас, чтобы вы для себя усвоили, что церковь не является духовным Израилем. 자, 그다음에 이제 교회하고 천국하고 한번 비교를 해 А 봅시다. теперь давайте сравним церковь и рай. 자, 교회하고 천국은 다르죠. 당연히 다르죠. Естественно, церковь и рай это совершенно разные, да? 교회는 하나님 섭리에 있어서 매우 특별한 공동체예요. Потому что церковь является обществом, особым обществом, собранием, которым правит Господь. 오순절에 시작했고 휴거 때 완성됩니다. И на день Пятидесятницы началось рождение церкви, и когда оно восхищено будет, закончится. 교회가 완성이 되었을 때 교회는 신부로서 예수 그리스도를 만나게 되는 거예요. Потому что когда церковь придет в совершенство, и тогда она будет восхищена, как невеста на небесах встретится 그런데 с Иисусом. 천국은요. А рай, 아니 그 아니고 그 Царство 짤스바 Божие. 네베스네. Царство Божие, 아니 네베스 Небесное Божие. 예. Хотяные. 그 짤스바 네베스나야. Хорошо, Царство Небесное. 이건 달라요. Царство Небесное, оно отличается 이것은 от церкви. 하나님의 다스림 통치가 인정되는 영역을 말하는 거예요. Это означает царство, в котором есть правление Божие. 하나님의 역사가 나타나는 곳을 말하는 거예요. Это место, где происходят дела Божьи. 우리는 그 단어를 들으면 А мы, когда слышим эти слова, 죽은 다음에 간다고 이렇게 딱 생각을 하는 거예요. мы сразу же думаем, сразу у нас в мыслях, это место, куда мы попадем, когда умрем. 이것은 하나님 나라의 한 부분인 거예요. Но это одна какая-то часть Царства Божьего. 그래서 여기서 말하는 하나님의 나라는 그 하늘 나라라는 것은 И поэтому Царство Небесное, о котором говорится в данном случае, 하나님이 다스리는 거, 하나님의 역사가 있는 곳을 말한다고 먼저 이해를 하시기 в первую 바랍니다. очередь воспринимайте как это место, как это царство, в котором есть правление Божие. 하나님의 나라라고도 돼 있고 하늘 나라라고 돼 있어요. И говорится об этом, что Царство Божие и Царство Небесное. 왜 하늘 나라라고 했을까요? Почему же сказано Царство Небесное? 유대인들은 Иудеи 하늘이라는 단어를 하나님을 가리키는 데 사용을 했거든요. слово «небо» они использовали для того, чтобы говорить о Боге, рассказать о Боге. 다니엘서 4장 Откроем книгу пророка Даниила, 4 главу. 다니엘서 4장 25절에서 26절입니다. Даниил, 4장 25절 4 глава, 26절. 25-26 стихи, 867 страница. Книга пророка Даниила, 4 глава, 25 по 26 стихи. 26입니다. По 26 стихи, 867 страница. Читаем. «Все это сбылось над царем Навуходоносором по прошествии 12 месяцев, расхаживая по царским чертогам в Вавилоне». 사장? 예, 4장. 근데 나우호도노서 있어.
잠깐만요. 예, 다니엘 그 지극히 높으신 자가 하나님을 다스린다 맞죠? 여기 보시면은 없어요. 25절에 보면은 25절에 그런 거. 지극히 높으신 자가 인간 나라를 다스리시며 이렇게 돼 있죠. 없습니다. 25절에 있다니까요. 4장 25절에. 4장 25절 읽어보세요. 인간 나라라는 말이 있잖아요. 아니요. Все это сбылось над царем Навуходоносором. 아니 그러니까 느부갓네살 얘기인데 25절에 보면은 В 25 стихе сказано. 읽어보셔요 같이. Прочитаем 25 стих еще раз. Все это сбылось над царем Навуходоносором. 그러면 거기 뒤에 한번 봐보셔요. 왕이 사람에게 쫓겨나서 들짐승과 함께 거하며 소처럼 풀을 먹으며 하늘의 이슬을 젖을 것이요 이와 같이 7대를 지낼 것이라. 그때 지극히 높으신 자가 29절. 29절이라고요? 예. 29절에 읽어보세요. 그럼 읽어보세요. 아니 알았어요. 읽어보세요. 29 стих давайте прочитаем. «И отлучат тебя от людей, и будет обитание твое с полевыми зверями, травой будут кормить тебя, как вола, и 7 времен пройдут над тобою, доколе познаешь, что Всевышний владычествует над царским человеческим, над царским, и дает его кому хочет». 거기 보시면은 이 사람의 나라를 지극히 높으신 이가 사람의 나라를 다스린다고 말했죠. В 29 стихе сказано «Всевышний владычествует над царством человеческим». 그 다음 절에는요. А в следующем стихе 하늘이 다스린다 이렇게 돼 있어요. сказано, что небо правит. 그래서 이 하늘이라는 말이 뭐냐면 И что это небо? 자, 유대인들은 하나님이라는 의미로 사용을 했다는 얘기예요. Это означает, что небо воспринималось как Бог. 그 성경 절이 달라서 좀 오해가 생겼는데 Из-за того, что стихи у нас расхождение в номерах стихов, и поэтому... 자, 그럼 다른 성경 생각해 봐요. 다른 성경. Давайте тогда другие места подумаем. 돌아온 탕자의 비유 있잖아요. Есть притча о блудном сыне. 됐습니다. 됐어요. 돌아온 탕자의 비유. О блудном сыне притча. 자, 그때 어떻게 돼? 탕자가 뭐 자기가 누구에게 죄를 지었다 그래요? Что говорит блудный сын? Пред кем он виноват? 내가 아버지와 하늘의 죄를 지었다 그랬죠. Он говорит пред небом и отцом. Так? 여기서 말할 때 하늘은 누구를 말하는 거예요? Пред небом кого имеет в виду он? когда 하나님을 говорит? 얘기하는 거예요. 하나님을. Бога имеет в виду. 그래서 하나님을 가리킬 때 하늘이라고 유대인들이 이렇게 표현을 했다 그 말이에요. А это означает, что когда иудеи говорили небо, то они подразумевали Бога. 자, 그런데 이제 중요한 것은 Но важность, 이렇게 생각을 해봅시다. давайте вот так подумаем. 원을 큰 거를 두 개를 한번 그려봅시다. Давайте 작은 원이 있고 그 바깥에 큰 원을 그렸어요. да, нарисуем большой круг и внутри еще маленький. 그 바깥에 큰 원은요. И большой круг 나는 하나님을 믿는다. говорит, я верую в Бога. 나는 하나님의 통치를 인정한다고 고백하는 사람들. Это те, которые туда входят, верующие в Бога и признающие правление Божие. 여기에는 거듭난 사람도 있고 거듭나지 않은 사람도 있어요. И среди них находятся рожденные свыше и те, кто еще не имеет рождения свыше. 더 쉽게 얘기하면 А если попроще сказать, 교회 다니는 모든 사람들, все те, которые ходят в церковь, 하나님 믿는다고 하는 모든 사람들, все те, которые утверждают, что веруют в Бога, 전부 다 큰 원에 들어가요. они все входят в большой вот такой круг. 그런데 그 안에 또 조금 작은 원이 있어요. Но внутри есть маленький такой кружочек. 여기는 거듭난 사람만 들어가는 거예요. В этот круг ходят только те, кто рожден 그러니까 свыше. 성경에서 하늘나라 그랬을 때는요. И когда в Библии сказано «Царство небесное», 마태복음에서 Евангелие от Матфея, 하늘나라 그러면 누구 포함이에요? когда говорится «Царство небесное», кто туда входит? 거듭난 사람도 들어가고 거듭나지 않은 사람도 들어간다는 거예요. Туда входят и те, кто рожден свыше, и те, кто еще не имеет рождения 근데 свыше. 우리가 죽으면 간다고 하는 천국은요. А Царство Небесное, куда мы попадем после смерти? 거듭난 사람만 들어가는 거잖아요. Это место, куда войдут только те, кто рожден свыше. 그래서 하늘나라라는 말의 의미를 조금 정확하게 이해를 할 필요가 있다는 얘기를 하는 거예요. И поэтому необходимо, чтобы мы
правильно понимали значение слова «Царство Небесное». 그래서 하늘나라 그랬을 때 큰 И когда говорится «Царство Небесное», 원 속에는 в большом круге 참된 신자도 있고 거짓 신자도 있어요. есть настоящие верующие и есть лжеверующие. 자, 알곡도 있고 가라지도 있어요. А это означает, есть полные зерна, но есть и шелуха. 근데 작은 원에는요. А в маленьком таком круге 거듭난 사람들만 진짜 들어가 있는 거예요. туда входят только те, кто на самом деле рожден свыше. 그래서 우리가 복음서를 볼 때 И поэтому, когда мы смотрим книги Евангелия, 하늘나라 Царство 혹은 Небесное, 하나님 나라라고 했을 때 или же говорится Царство Божие, 죽은 다음에 가는 곳이라고 생각하면 완전히 오해가 생기는 거예요. если мы это будем представлять как то место, куда мы попадем только после смерти, то тогда мы будем 자, ошибаться. 생각해 보세요. Подумайте. 천국은 Царство 그물을 Небесное 바다에 내린 사람과 같다. подобно неводу, которую опустили в море. 고기를 잡은 다음에 좋은 고기, 나쁜 고기 가른다 그랬잖아요. И потом сказано, когда невод этот вытащили, то стали разбирать рыбы, сортировать большие, крупные и мелкие. 구원 받은 사람만 간다고 생각을 해버리면 그 말은 전혀 이해가 안 되는 거예요. А если мы будем представлять, что Царство Небесное – это место, куда попадут только те, кто рожден свыше, то тогда эти слова 무슨 나쁜 непонятны. 물고기가 있어요, 천국에. Как же может быть мелкая, плохая рыба в Царстве Небесном? 거기서 하늘나라라고 했을 때는 И когда сказано, что это Царство Небесное, 하나님 믿습니다 한 모든 사람이에요. и это означало всех тех, кто говорит, утверждает, что он верует в Бога. 교회 다닙니다 한 사람 전부예요. Все те, кто ходят в церковь, 하나님 말씀대로 삽니다라고 고백한 사람들이에요. все те, которые исповедуются в том, что я, следуя Слову Божьему, живу. 근데 그 중에서 둘로 갈라내죠. Но их разделили на две группы. 좋은 물고기, 나쁜 물고기. 결과가 달라요. Рыба хорошая и рыба плохая. Разница в итогах. 그래서 в конце. 성경의 그 천국, 하늘나라에 대한 표현을 생각을 해보면은 И поэтому, если мы посмотрим на значение слова «Царство Небесное» в Библии, 몇 가지 단계로 발전해 나가는 것을 발견을 하게 되는 мы 거예요. обнаруживаем, что она развивается ступень за ступенью. 자, 천국이 애언이 돼 있습니다. А Царство Небесное, оно, есть пророчество о нем. 구약 성경이에요. Ветхозаветная книга. 다니엘 성경 2장 44절. Вторая глава книги пророка Даниила, 44 стих, 863 страница. Вторая глава, 44 стих, 863 страница, книга Даниила. Читаем. «И в одни тех царств Бог Небесный воздвигнет царство, которое вовеки не разрушится, и царство это не будет передано другому народу. Оно сокрушит и разрушит все царства, а само будет стоять вечно». 하늘에 하나님이 한 나라를 세우시겠다. Бог говорит, что на небе Он воздвигнет одно царство, 이건 영원히 멸망하지 않는다 그랬어요. которое вовеки не разрушится. 자, 다니엘은 이런 나라가 세워질 거라고 애언을 했습니다. И Даниил пророчествовал о том, что такое царство поставится. 그리고 그리스도께서 오셔서 И Христос, придя, 영원한 나라를 세울 거라고 말했어요. говорит, что Он поставит вечное царство. 7장 13절 14절. Откроем 7 главу, 13절 14절입니다. 13-14 стихи, 871 страница. 7 глава книги Даниила, 13-14 стихи, 871 страница. Читаем. «Видел я в ночных видениях, вот с облаками небесными шел, как бы Сын Человеческий, дошел до ветхого днями и подведен был к Нему. И Ему дана власть, слава и царство, чтобы все народы, племена и языки служили Ему. Владычество Его, владычество вечное, которое не придет, и царство Его не разрушится». 인자 같은 이가 하늘에서 와서 Сын человеческий, как бы Сын человеческий с неба пришел 사람들을 다스린다고 했습니다. и будет править людьми. 이건 영원한 권세라고 했거든요. И сказано, что владычество вечное у 즉 Него. 예수님에 대한 얘기거든요. Это об Иисусе Христе. 예수님이 오셔서 영원한 나라를 세우실 것이다. 이렇게 미리 애언을 한 겁니다. Заранее было пророчество о том, что Иисус Христос, придя, поставит вечное царство и править будет. 그런데 예수님이 오셔서 Но Иисус пришел, 회개하라 천국이 가까웠느니라.
И он провозглашал: покайтесь, ибо приблизилось Царство Божие. 가까이 온 천국이에요. 가까이 온 То 천국. есть Царство Небесное, которое приблизилось. 그리고 예수님은 천국이 있다고 얘기를 한 거예요. Иисус Христос утверждал, что есть Царство Небесное. 자, 마태복음 3장에도 그렇고 Евангелие от Матфея 3 главе так говорит. 세례 요한도 그랬어요. И Иоанн Креститель также говорит: 회개하라 천국이 가까웠느니라. покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. 마태복음 4장 20절에 예수님도 И Евангелие от Матфея 4 главе Иисус Христос: 회개하라 천국이 가까웠느니라. покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. 그래서 예수님은 마태복음에서 유대인의 왕으로 오셨는데 И Евангелие от Матфея: Иисус Христос пришел как царь иудейский, 왕이 왕의 나라를 가지고 온 거예요. 왕의 나라. и царь пришел со своим царством. 그거를 하늘 나라라고 이렇게 표현을 했고 И это царство обозначено как Царство Небесное. 자신을 드러내기 위해서 오신 거예요. И он пришел, чтобы явить себя. 자, 마태복음 4장 17절. Евангелие от 마태복음 Матфея, 4장 4 17절입니다. глава, 17 стих откроем. 4 глава, 17 стих. 3 страница. Евангелие от Матфея, 4 глава, 17 стих. 3 страница. Читаем. «С того времени Иисус начал проповедовать и говорить: покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное». 자, 천국이 가까웠다 그랬죠? Говорит, что приблизилось Царство 자, Небесное. 12절에 보면 12장 보시면 А в 12 главе, 12장 28절입니다. 28 стих 12 главы, 28 стих, 14 страница, 12 глава, 28 стих, 14 страница, читаем. «Если же я Духом Божьим изгоняю бесов, то, конечно, достигло до вас Царствие Божие». 자, 귀신이 성령을 힘입어서 귀신을 쫓아냈어요. Облегшись Духом Божьим, он изгонял бесов. 이것이 무엇을 뜻합니까? А что это значило? 무엇에 대한 증거예요? Доказательство чего это? 하나님의 나라가 이미 임했다는 것을 증거한 거예요. Что Царство Божие уже достигло вас. 보이지 않는 하나님의 나라가 이미 왔는데 Невидимое Царство Божие уже пришло. 보이지 않으니까 사람들이 믿을 수가 없잖아요. Но так как оно невидимо, люди не могут поверить. 그래서 하나님 나라가 왔다는 것을 증거하기 위한 이적이 뭐예요? И поэтому чудо, которое для того, чтобы доказать, что Царство Божие уже пришло, какое было? 귀신을 쫓아내는 것. Изгнание бесов. 거룩한 하나님의 나라에 귀신이 있을 수가 없으니까 쫓겨나는 거예요. Потому что в святом Божьем Царстве не могут быть нечистые духи, и поэтому изгнание их. 병을 고치고 Исцеление болезни, 죽은 자가 살아나고 оживление умершего 바다가 잠잠하고 и успокоение, усмирение волн морских, 귀신이 쫓겨나고 изгнание бесов. 왜요? Почему? 뭘 증거하고 있는 거예요? О чем свидетельствует? 지금도 이런 일이 있습니다. 그 말하고 싶으신 걸까? 그 말하고 싶으신 걸까요? Неужели хочется сказать, что и сейчас такое может происходить? 본질이 그게 아니에요. Суть не в этом была. 여기 있는 것처럼 Как здесь написано, 이 모든 이적들은 보이지 않는 하나님의 나라가 왔다는 증거였던 거예요. 증거. все это невидимое было доказательством того, эти знамения чудеса были доказательством того, что Царство невидимым образом, Царство Божие достигло 신약 시대에 вас. 예수님의 이적의 핵심적인 본질은 바로 하나님의 나라에 있었던 거다 그 말이에요. И все чудеса, которые совершал Иисус Христос в новозаветное время, это было признаком того, что Царство Божие достигло вас. 근데 사람들이 Но люди, 우다레니에를 엉뚱한 데다가 딱 찍는다고요. они акцентируют на другой совершенно. 뭐, 지금도 병이 나았냐, 그런 일이 있었냐, 없었냐, 뭐 이런 Они 거 따지고 обращают 있어요. внимание только на то, и сейчас происходит исцеление или нет. 병 나으면 뭐 할 거예요? Если ты исцелился, ну что с этого? 1-20년 살다가 죽으면 지옥이에요. 거듭나지 Потому 않으면. что если ты не родишься свыше, а исцелился, но ты проживешь еще, год, 20 лет, но все равно же умрешь. 죽으면 지옥이에요. 거듭나지 А 않으면. умрешь, значит тебя ожидает ад, потому что ты не рожден 병 свыше. 낫는 것보다
более чем исцелиться от болезней. 더 중요한 게 거듭나는 거예요. Важным является рождение свыше. 어떤 이적보다 더 중요한 게 거듭나는 거거든요. Важнее всех чудес – это рождение свыше. 그래서 예수님이 귀신을 쫓아낸 것으로 하나님의 나라가 왔다는 것을 증명을 한 거예요. И поэтому Иисус Христос через изгнание бесов доказывал, свидетельствовал о том, что Царство Божие достигло вас. 사람들은 보여달라 그래요. 보여달라고. А люди часто говорят, покажи. 보이는 세상에 보이는 몸을 가지고 사니까 눈으로 보고 싶은 거예요. Так как мы в видимом мире живем, имея видимую плоть, и поэтому хочется видеть. 그래서 귀신을 쫓아내는 걸로 보여주신 거예요. Иисус через изгнание бесов показал. 그런데 듣는 것이 둔하니까 Но так как уши их отяжелели для слышания, 이해하지 못한 거예요. они не понимали это. 누가복음 17장 Евангелие от Луки, 17 глава. 누가복음 17장입니다. 20절 21절. 17 глава, 20-21 стихи. 87 страница, 20-21 стихи. 87 страница от Луки, 17 глава. Читаем. Быв же спрошен... 예, 20, 21. 20-21 читаем. «Быв же спрошен фарисеями, когда придет Царствие Божие, отвечал им, не придет Царство Божие приметным образом, и не скажут, вот оно здесь или вот там, ибо вот Царствие Божие внутри вас есть». 하나님의 나라가 어느 때에 임하나이까? Когда же придет Царствие Божие? 볼 수 있는 나라, Царство, которое видимо было бы. 만질 수 있고 느낄 수 있는 나라. Царство, до которого можно дотронуться и ощутить. 왜 모든 세상의 나라가 이런 보이는 걸로 존재하니까 Почему? Потому что все царства мирские, они вот таким видимым образом существуют. 그렇게 보이는 나라를 원했던 И 거예요. поэтому им хотелось также вот такое же видимое царство. 예수님 말씀하십니다. Иисус говорит, 하나님의 나라는 볼 수 있게 임하는 것이 아니요. что Царство Божие не придет приметным образом. 임시적으로 하나님의 나라는 안 보이는 형태로 예수님이 가지고 오셨다 그 말이에요. А это значит, что Иисус уже временно принес невидимое Царство Божие. 하나님의 나라는 너희 안에 있느니라. И Он говорит, Царство Божие внутрь вас есть. 하나님의 나라가 너희 안에 있다 무슨 말이에요? Что значит, что Царство Божие внутрь вас есть? 자, 눈에 보이지 않는다는 거 첫 번째고요. В первую очередь, что оно невидимо взору нашему. 하나님의 나라가 우리 안에 있다 그 말은 И то, что внутри нас Царство Божие, 우리 마음이 하나님의 말씀의 다스림을 받는다는 얘기예요. это означает, что наше сердце находится под правлением Божьим. 진짜 하나님의 자녀는 Настоящие дети Божьи. 마음과 생각 속에서 하나님의 말씀의 다스림을 받아요. И они в сердце своем в действительности принимают господство Божие, правление Божие. 이것이 삶으로 드러나는 거예요. И это в жизни их притворяется, 하나님의 проявляется. 나라라고 했을 때 И когда сказано «Царство 이 Божие», 나라라는 말이 두 가지 의미가 있어요. «Царство» имеет два значения. 지금 우리는 스트라나를 생각을 해요. Мы сейчас представляем какое-то государство. 그런데 원래 원어에서 바실레이아라는 말은 그 나라를 말하는 게 아니에요. Но на подлиннике это звучит как Василей, это не означает именно страну, государство, 통치를 말하는 거, 통치, а 다스림을. означает управление, правление. 이걸 말하는 거 근본적으로. В общей сущности означает 그래서 управление. 하나님의 나라, 하늘나라 그럼 하나님의 통치를 말하는 И 거예요. поэтому, когда говорится Царство Небесное и Царство Божие, это означает, что место, где правит Бог. 어떤 장소적인 개념보다는 이런 의미가 훨씬 더 큽니다. И чем какое-то место определенное или здание, большей частью вот такого значения используется 자, слово. 그래서 이스라엘의 왕으로 오셨는데 И поэтому Иисус пришел как царь иудейский. 하늘나라를 가지고 왔는데 Он пришел, принеся с собой Царство Божие. 이스라엘이 거절한 거예요. Но Израиль не принял. 그래서 하늘로 돌아가셨어요, И 예수님이. поэтому Иисус
вернулся на небеса. 구속을 완성하시고 부활 승천하시고 하나님 우편에 앉으셨다 그 말이에요. А это значит, что он совершил дело спасения и воскрес и вознесся на небеса и воссел одесную Господа. 왕이 Бога. 없는 동안에 И пока отсутствует царь, 이 하늘 나라는 Царство Божие, 왕권을 인정하는 사람들 마음 속에서 이루어져 가고 있는 거예요. оно уже совершается в сердцах тех людей, которые признают право господства или царствования Иисуса Христа. 이런 내용들이 잘 설명이 된 것이 마태복음 13장이다 그 말이에요. Евангелие от Матфея, 13 главе, об этом более подробно, яснее рассказывается. 천국은 씨를 뿌리러 나간 사람과 같으니 Царство Небесное подобно полю, куда сеятель вышел сеять. 거기서부터 7개의 비유가 쭉 시작이 되잖아요. И с этого 있잖아요. момента начинается 7 притч. 천국의 시작부터 끝까지를 쭉 얘기한 거예요. И через эти притчи говорится, начиная от начала Царства Небесного до конца. 보이지 않는 하늘나라의 성격을 자세히 설명을 해준 겁니다. Подробно рассказывается о характере невидимого Царства Божьего. 이건 다음에 다시 한번 자세히 살펴보고요. Об этом мы более подробно рассмотрим в следующий 그 다음에 раз. 네 번째는요. А в-четвертых, 이제 하늘나라가 실제로 눈에 보이게 나타나요. Царство Небесное видимым образом явится на самом деле. 문자 그대로 예수 그리스도가 이 땅을 다스리셔요. И как написано, дословно, так Иисус будет править. 이게 천년 왕국이라고 불리우는 거예요. И это царство будет называться тысячелетним 왜 царством. 굳이 이 땅에서 천년 왕국이 필요할까요? Так для чего же на этой земле нужно это тысячелетнее царство? 구약 성경에 유대인들에게 다윗의 왕국을 실제로 약속을 해주셨거든요. 이 Потому 땅에서 что в ветхозаветное время Бог обещал Давиду царство на этой земле. 그래서 천년 왕국이라는 것이 실제 이 땅에 있는 겁니다. Поэтому на этой земле на самом деле будет время тысячелетнего царства. 그리스도인들에게는요. А для христиан 새 하늘과 새 땅을 약속해 주신 거예요. Бог обещал новое небо и новую землю. 영원한 천국입니다. Это вечный рай, вечное Царство Божие. 그래서 이제는 천년 왕국도 전부 다 영원한 천국으로 다 흡수가 되는 거예요. И 마지막에. поэтому в конце концов все это вечному Царству придет. 그래서 예수님이 천년 왕국 때 이 땅에 오실 것을 보여준 것이 마태복음 17장의 변화산 사건이에요. И Евангелие от Матфея, 17 главе, показывается о том, что Иисус Христос принес это Царство Небесное на эту землю через преображение Иисуса Христа. 마태복음 16장, Простите, не 17, а 16 глава. 16장 28절입니다. 28 стих 16 главы. 20 страница. Евангелие от Матфея, 16 глава, 28 стих, 20 страница. Читаем. «Истинно говорю вам, есть некоторые из стоящих здесь, которые не вкусят смерти, как уже увидят Сына Человеческого, грядущего в Царстве Своем». 인자가 왕권을 가지고 오는 것을 볼 자들도 있을 것이다 그랬어요. То есть то, что Сын Человеческий придет на эту землю, увидят. Есть те, которые не вкусят смерти и увидят. 지상 재림으로 가지고 오실 천년 왕국을 말하는 건데 А это означало царствие тысячелетнее, которым Господь Иисус будет править. 17절에 보면은 А в 17-м 새 제자를 데리고 높은 산에 올라가셔서 몸이 변형이 되었다 이렇게 돼 있죠. А в 17 главе говорится о том, что он возвел с собою 3 учеников своих и преобразился на горе. 그 얼굴이 해같이 빛나고 옷이 빛과 같이 희어졌더라. И преобразился пред ними, и просияло лицо его, как солнце, одежды же его сделались белыми, как свет. 이게 무슨 모습일까요? Какой облик? 예수님이 이 땅에 재림하시는 모습이에요. 천년 왕국이 시작됐을 때의 모습이에요. 천년 Это 왕국의 облик, 모습이에요. когда Иисус Христос сойдет во время сошествия на эту землю, то, что Он будет править в таком виде в тысячелетнем царстве. 8장 11절 마태복음. Евангелие от Матфея, 8 глава, 11 стих. 8 страница, 8 глава, 11 стих.
8 страница, читаем. «Говорю же вам, что многие придут с востока и запада и возлягут с Авраамом, Исааком и Иаковом в Царстве Небесном». 자, 많은 사람이 천국에 앉는다 그랬죠. Здесь сказано, что многие люди воссядут в Царстве Небесном. 요게 천년 왕국을 말하는 겁니다. И здесь говорится о тысячелетнем царстве. 천년이 차면 Когда тысяча лет пройдет, 이제 최종적으로 영원한 천국의 형태가 되는 거예요. тогда уже на самом деле наступит вечное царство. 베드로후서 1장 11절. Откроем второе послание Петра, 1 глава, 11 стих. 베드로후서 1장 11절입니다. 11 стих 1 главы 2 послания Петра, 177 страница. 177 страница, 2 послание Петра, 1 глава, 11 стих, читаем. «Ибо так откроется вам свободный вход в вечное царство Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа». 자, 여기 보시면은요. 그 그리스도 예수의 영원한 나라 그랬죠. Здесь сказано «вечное царство Господа нашего». 이거는 천년 왕국이 아니고 Это не царство тысячелетия, 최종적인 천국을 말하는 거예요. 영원한 천국. это окончательное царство, вечное царство. 이런 구분을 요한계시록에서도 우리가 발견을 해요. И такое разделение мы видим также в книге Откровения. 요한계시록 20장에 보시면 В 20 главе книги Откровения, 자, 20장 4절 보시면은요. 20 глава, 4 стих, 다 읽을 필요는 없고요. 제일 끝에 보면은 если только в конце мы прочитаем, 거듭난 사람들이 그리스도와 더불어 천년 동안 왕노로 타리라. 천년 동안 они 왕노로 타리라. ожили и царствовали со Христом 1000 лет. 천년이라는 기간을 따로 두셨죠? То есть отдельно подчеркивается время продолжительностью 1000 лет. 그러니까 천년 왕국의 이 땅의 백성은 대체적으로 유대인 중심이고요. Когда тысячелетнее царство будет, то тогда в основном гражданами будут иудеи, 천년 왕국을 다스리는 사람은 교회 그리스도인들이에요. а те, кто 주님과 будут 함께. править этим царством, будут вместе с Господом все те, кто рожден свыше, церковь. 요한계시록 22장 봐보세요. И 22 глава Откровения, 5절 보시면은 5 стих. 5 стих, 292 страница. 22 глава, книга Откровения, 5 стих. 292 страница, читаем. «И ночи не будет там, и не будут иметь нужды ни в светильнике, ни в свете солнечном, ибо Господь Бог освещает их, и будут царствовать во веки веков». 저희가 세세토록 다스린다 그랬죠? Сказано, будут 왕노릇 한다 царствовать во 그랬죠? веки веков. 여기는 천년이라는 시간하고 그 다음에 완전히 세세토록하고 다르잖아요. А это как раз отличается от 1000 лет то, а здесь во веки веков. 자, 이렇게 정리합시다. Давайте вот такой итог подведем. 구약 성경에 천국은 하늘나라는 예언이 돼 있었고 В ветхозаветное время было пророчество о Царстве Небесном. 예수님이 가지고 오셨어요. И Иисус пришел, принеся с собой это царство. 그래서 보이지 않는 나라입니다. И поэтому это невидимое царство. 그런데 보이는 천년 왕국이 뒤따라 오는 거고 Но за этим последует видимое Царство Небесное. 그리고 이 모든 것들이 최종적으로 세세토록 왕으로 다스리는 영원한 천국으로 흡수가 되는 거예요. И затем все 들어가는 거예요, 전부 다. это в дальнейшем преобразится в Царство вечное, которым будут вовеки править. 그래서 하늘나라가 이런 단계들을 거쳐 간다는 걸 알 필요가 있어요. Нам необходимо знать, что Царство Небесное вот так вот развиваться будет по фазам. 그래서 죽은 다음에 천국 간다 맞는 말인데 И, 맞는데 конечно, правильно то, что мы после смерти войдем в Царство Небесное, 근데요. но 거듭난 사람은요. рожденные свыше, 거듭날 때 когда рождаются свыше, 이미 천국에 들어가 있어요. 그거 아셔야 돼요. должны знать, что они уже вошли в Царство Небесное. 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. Если кто не родится свыше, не сможет увидеть Царство Небесное. 요한복음 3장 5절에는요. И Евангелие от 찾지 Иоанна, 마세요. 3 глава, 5 стих.
사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없느니라. Сказано, что если человек, кто не родится свыше, не сможет войти в Царство 그 언제 Небесное. 들어간다는 거예요? 언제? Когда тогда войдет? 거듭나면 들어가는 거예요. Только тогда, когда родишься свыше. 그때 들어가는 하늘 나라는 И Царство Небесное, куда ты войдешь только после того, как родишься 보이지 свыше, 않는 나라예요. 보이지 않는 나라. это невидимое Царство. 우리 마음 속에서 이루어지는 거예요. Это то, что в нашем сердце будет. 그래서 내 생각과 내 마음과 내 생활이 하나님의 말씀의 통치를 받는 것을 말하는 거예요. А это означает то, что все мои действия, все мои мысли, все это под властью, под управлением Господа. 그래서 그 모습이 순종으로 나타나는 거예요. 하나님 말씀의 И 순종으로. поэтому то, что в Царство Небесное во мне, проявляется через то, что мы повинуемся Слову Божьему. 그래서 하나님 말씀을 높이고 И возвеличиваем Слово Божие, 하나님 말씀에 순종하는 생활. и повинуемся Слову Божьему. Вот такая жизнь должна быть. 이것이 하나님 나라에 들어갔다는 증거인 거예요. Это и будет доказательством того, что я вошел в это Царство Небесное. 거듭난 사람은 그 영혼이 Рожденный свыше, душа его, 하나님 말씀에 순종하는 본성을 가지고 있다니까요. она по сути своей имеет желание, инстинкт, чтобы повиноваться Слову Божьему. 아직도 옛사람이 있기 때문에 Но так как в нас до сих пор еще есть древний наш 마음에 갈등이 человек, 생길 수는 있어도 поэтому в душе нашей может быть борьба. 결과적으로는 반드시 순종합니다. Но в конце концов обязательно мы повинуемся. 이것이 거듭난 사람이에요. В этом и состоит рожденный свыше 자, человек. 중요한 것은 А важность, 자, 천국을 언제 간다고요? когда мы войдем в Царство Небесное, 언제 가요? 죽어서 когда? 가실랍니까? После смерти попадете? 거듭날 때예요. Когда рождены 이미 천국에 свыше, 들어갔어요. мы уже вошли в 뭘 Царство 죽을 때 Небесное. 들어갈 걸 생각을 하고 있어요. Почему вы мыслите только о том, чтобы войти после смерти? 이 한 가지를 바로 잡으면 Если вы в этом одном вопросе правильно будете 우리의 стоять, 생활이 바뀌게 돼 있어요. то тогда жизнь наша изменится. 우리는 이 땅에서 Мы на этой земле, 하나님의 백성으로 이미 살고 있다 그 말이에요. мы живем как граждане Царства Небесного. 죽은 다음에 그 나라 백성으로 사는 거 아닙니다. Не после смерти мы будем жить как граждане Царства 이미 Небесного. 하나님 나라에 들어왔고 Мы уже вошли в Царство Небесное. 그 백성으로 살고 있는 것이 맞아요. И правильно, если мы живем как народ, как граждане этого царства. 그러니까 그는 하나님 말씀에 순종할 것이고 И поэтому он, конечно, подчиняется Слову Божьему. 그 사람의 모습은 세상 사람들이 살아가는 모습과 다르다 그 말이에요. И от того жизнь его и облик этого человека отличается от облика граждан мира сего. 여러분 거듭나셨습니까? Вы рождены свыше. 모든 것이 여기서 출발하는 거예요. Вот отсюда все начинается. 거듭나지 않았다면 А если вы не рождены свыше, 하나님과 하나님 나라와 아무 상관이 없어요. то значит вы не имеете никакого отношения к Богу и Царству Божьему. 내가 아무리 하나님을 믿는다고 고백할지라도 Сколько бы мы не свидетельствовали о том, что я верую в Бога, 여전히 하늘나라 밖의 사람이에요. но, тем не менее, вы до сих пор граждане не Его Царства. 교회는 다니는데 В церковь мы ходим, 하늘나라 밖의 사람. а живем мы вне Царства Небесного. 하나님 믿는다고 하는데 Мы утверждаем, что веруем в Бога, 하늘나라 밖의 사람. а сами вне Царства Божьего. 모든 것이 거듭나는 것에서 시작이 된다는 겁니다. Все начинается с рождения свыше. 죽은 다음에 갈 천국 상상하지 마세요. И поэтому не мечтайте, не представляйте себе Царство Небесное, которое только после смерти вы войдете. 이미 들어갔습니다. 이미. Вы уже вошли. 자, 그런 생각을 붙잡고 살아야 되는 겁니다. Вы, имея такие мысли, должны жить. 나중에 눈에 보이는 형태로 모든 것이 드러나겠지요. Конечно, впоследствии, видимым образом, все явится. 그러나 이 땅에서부터 우리는 하나님 백성으로 살아가고 있는 겁니다. Но мы уже на этой земле живем как граждане Царствия Небесного. 자, 어떤 사람은 Некто
천국이라는 말하고 하나님의 나라가 다르다고 말하는 사람들이 있는데 говорят о том, что рай и Царство Небесное – это разное. 같은 말입니다. Но это одно и то же. 마태복음 19장. Откроем Евангелие от Матфея, 19 главу. 마태복음 19장 23절에서 24절입니다. 19 глава, 23 по 24 стихи. 23 страница. Ищем, сам ищем. 예. 23 по 24 стихи, 23 страница, 19 глава. Читаем. Иисус же сказал ученикам своим: «Истинно говорю вам, что трудно богатому войти в Царство Небесное. И еще говорю вам, удобнее верблюду пройти сквозь игольные уши, нежели богатому войти в Царство Божие». 여기 보면은 자, 부자가 하늘나라에 들어가는 거라 그랬죠. Здесь сказано, богатому войти в Царство Небесное. 그다음에 그 다음 절에는 부자가 하나님 나라에 들어가는 것 이렇게 똑같은 걸로 얘기를 하고 А в 있어요. следующем стихе сказано, богатому войти в Царство Божие. То есть означает, что одно и то же значение. 그래서 유대인들에게는 하늘이 하나님 개념이었기 때문에 И поэтому для иудеев они так практиковали, что небо это Божие. 그래서 하늘 나라라고 얘기를 한 거고 И поэтому для них сказано Царство Небесное. 마가 누가복음 이방인들에게 주시는 복음 속에서는 하나님 나라 이렇게 표현을 한 것일 뿐입니다. А Евангелие от Марка и от Луки, так как они были предназначены в общей сущности к язычникам, поэтому сказано Царство Божие. 자, 마태복음 13장 찾지 Евангелие 마세요. от Матфея, 13 глава. 마가복음 4장, Евангелие от Марка, 4 глава. 누가복음 8장 От Луки, 8 глава. 같은 비유가 나와요. 같은 비유. Притчи одинаковые. 씨 뿌리는 비유. Притчи о сеятеле. 그럴 때 그 비유를 말할 때 И когда эта притча приводится, 마태복음에서는 Евангелие от Матфея 천국은 сказано, Царство Небесное, 자기 밭에 씨를 뿌리러 나가는 사람과 같으니 подобно человеку, который вышел на поле свое сеять. 근데 마가복음과 누가복음은 뭐라고 말해요? А от Марка и от Луки что говорится? 하나님의 나라는 Царство Божие 자기 밭에 씨를 뿌리러 나가는 사람과 같으니 подобно человеку, который вышел сеять на поле свое. 그래서 하늘나라와 하나님 나라를 전혀 구별하지 않아요. 같은 겁니다. И таким 듣는 образом, 대상에 따라서 달리 표현했을 뿐이에요. Царство Небесное и Царство Божие, оно не разное, а об одном и том же говорится, только лишь от того, кому это адресовано, по-другому обозначено. 자, 우리는 교회 시대에 살고 있습니다. А мы живем во время церкви. 지금 천국은 어떤 모습입니까? И сейчас Царство Небесное какого вида? 보이지 않는 상태예요. Невидимое. 그런데 외부적으로는 큰 원으로는 А если мы посмотрим, как большой круг, 하나님을 믿는다고 고백하는 모든 사람들이 여기 들어가요. 모든 사람이. входят туда все, кто говорят, свидетельствуют о том, что веруют в Бога. 알곡도 있고 가라지도 있는 거예요. То есть есть и плевелы, есть и полные зерна. 근데 진짜 안에는요. А внутри, где маленький 거듭난 круг, 사람들인 거예요, 실제로. только лишь рожденные свыше. 자, 지금은 그런 상태로 있습니다. Но пока еще находится в таком положении. 그래서 사실은 거듭난 자만이 들어가는 거예요. Но на самом-то деле войдут туда только те, кто рожден свыше. 로마서 14장 17절에 Послание к римлянам, 14 главе, 17 стихе, 하나님 나라는 먹고 마시는 것이 아니라고 했습니다. сказано, что Царство Божие не питье или еда, 의와 평강과 희락이라. а сказано, что это правда, 평강과 и мир и благость. 로마서 14장 17절 한번 찾아보세요. Давайте найдем, чтобы точно посмотреть. Послание к римлянам, 14장 14 17절. глава, 17 стих, 201 страница. 14 глава, 17 стих, 201 страница. Читаем. «Ибо Царствие Божие не пища и питье, но праведность и мир и радость во Святом Духе». 바울이 복음을 전하는 교회 시대에는 Во времена церкви, которым апостол Павел благовествовал, 하나님의 나라는 Царство Божие 물질적인 것, 외적인 것이 아니에요. не пища и питье, то есть не материальное. 물질적으로 무슨 축복을 받고 뭐 이런 것이 아니에요. Не то, где дают благосостояние материальное.
오직 성령 안에서 의와 평강과 희락이라 이게 뭐게요? а только лишь праведность, мир и радость во Святом Духе. 하나님 나라의 성격입니다. 성격. Это и есть характер Царствия Божьего. 의가 뭐예요? А что такое праведность? 사람은 의가 없어요. В человеке не может быть 사람은 праведности, 죄만 가지고 있어요. потому что в человеке только грех. 하나님 나라에 들어가려면 А чтобы войти в Царство Божие, 하나님의 의를 가져야 돼요. 하나님의 의. необходимо иметь правду Божию. 하나님의 의를 어떻게 가져요? А как мы можем обрести эту правду 로마서 Божию? 3장에 있는 것처럼 Как написано, послание к римлянам, 예수 3 главе, 그리스도의 피의 구속을 믿을 때 하나님의 의를 우리에게 주셔요. когда мы веруем в искупительную кровь Иисуса Христа, тогда мы обретаем правду Божию. 그렇게 하나님의 의를 가진 사람이 의롭게 사는 거예요. И тот, кто таким образом обрел правду Божию, он уже живет честно. 그래서 하나님의 나라는 의라고 했잖아. 의. И поэтому Царство Божие называется правда, 어떻게 의를 가져요? праведность. Как можно иметь это 거듭날 때, при рождении свыше, 구원받을 때. когда получаем спасение. 그러니까 하나님의 나라는 의에서 시작하는 거예요. 구원에서 시작이 되는 거예요. То есть Царство Божие начинается с праведности, то есть со спасения. 그 사람 속에 하나님과 화평이 이루어지고 И в этом человеке мир и покой Божий 마음속에 появляется. 평안함이 생기는 거예요. Появляется покой душевный. 하나님이 주신 평강이 있어요. 평안이 있다고요. Есть такой мир и покой, который дает Бог ему. 그리고 기쁨이 있는 거예요. И затем радость. 그래서 의와 평강과 기쁨이 있어요. 거듭난 И 사람은. поэтому рожденный свыше, он имеет праведность, мир и радость. 하나님의 의를 가지고 있고 Имеет праведность Божью. 마음에 평안함이 있고 На душе есть покой. 하나님과 화평하게 됐으니까 И так как он примирился с Богом, 죄의 문제가 해결됐으니까 так как проблема с грехом решена, 지옥 걱정 안 해요. 심판 걱정 안 해요. не переживает о том, что он попадет в ад. 죽음 생각해도 안 두려워요. И когда даже задумывается о смерти, не страшно, 영원한 운명 결정돼 있으니까 потому что его судьба вечности уже решена. 실제로 죽어가는 것은 두려울지 몰라도 Может быть, настоящая смерть еще и страшна, 그러나 죽음 자체가 두렵지는 않아요. но сама смерть после смерти жизни уже не страшна для 왜? него. 영원한 운명을 알기 때문에. Почему? Потому что знает свою судьбу вечную. 만일 땅에 있는 장막집이 무너지면 Потому что если храмина моя земная разрушится, 사람의 손으로 짓지 아니하고 하나님이 직접 지으신 집이 있다 그랬잖아요. то у меня есть чертоги, которые не рукотворенные, а Богом созданные. 이보다 더 큰 소망이 어디가 있어요? Где еще большая надежда и упование? 이 영원한 소망이 있기 때문에 Так как у нас есть такое вечное 이 упование, 땅의 삶이 어떠할지라도 인내할 수 있는 거예요. поэтому какой бы трудной ни была жизнь на этой земле, мы можем все это перенести. 환난 중에도 기뻐할 수 있는 거예요. И мы можем и в страданиях радоваться. 왜? 이 세상 전부 아니니까요. Почему? Потому что этот мир не все для нас. 고난 받아도 몇십 년이에요. Если даже придется пострадать, то сколько лет? 여전히 그리스도인의 모습을 잃지 않고 살아갈 수 있는 게 뭐예요? Что же дает нам возможность до сих пор не терять облика христианского и 소망이 жить? 있기 때문입니다. 소망이 있기 때문에. Потому что у нас есть надежда. 소망이 있기 때문에 인내할 수 있는 거예요. Так как есть надежда, поэтому мы можем все 그래서 이 перенести. 세상에 살면서 И живя на этой земле, 자기 구원의 문제를 생각할 때 когда мы задумываемся о вопросе своего спасения, 마음속에서 연기처럼 구원의 기쁨이 올라오는 것을 느끼잖아요. тогда мы чувствуем, что как дым поднимается к небу, так в нашей душе поднимается 처음에는 радость. 작지만 Сначала маленькая такая, 점점점 이 기쁨이 커져가는 게 맞는 но 거예요. правильно, что радость эта все больше и больше возрастает. 이건 거듭나지 않은 사람은 몰라요. 경험하지 못해요. Вот такого не может почувствовать не тот, кто не рожден свыше. 하나님의 나라는 의와 평강과 희락이다, 기쁨이다 이렇게 돼 И 있잖아요. поэтому сказано, что Царство Божие – это праведность, мир и радость. 교회 다니시는 거 잘하시는 겁니다. То, что вы ходите в церковь, это хорошо вы делаете. 그런데 주 안에서 의와 평강과 희락을 경험하십니까? Но вы в Господе, находясь,
чувствуете в своем сердце праведность, мир и радость? 이것이 무엇인지 아시냐고요. Знаете ли вы, что это такое? 그렇지 않다면, 모른다면 А если вы до сих пор не знаете и не знаете, 하나님의 자녀가 아닌 거잖아요. то значит вы не чадо Божие. 하나님 나라는 말에 있는 것이 아니에요. Царство Божие не в слове, 능력에 있어요. а в 능력에. силе. 의와 평강과 희락이 있기 때문에 삶 속에서 능력으로 드러난다고요. И так как есть праведность, мир и радость, и поэтому все это проявляется в жизни. 그래서 천국은 그리스도께서 공적인 사역을 시작하실 때 И Царство Небесное тогда, когда мы начинаем, когда Иисус Христос начал общественный образ жизни, 교회는 오순절 때에 시작된 겁니다. а церковь на день Пятидесятницы началась. 자, 교회는 휴거 때까지만 존재. И церковь только до восхищения, 천국은 а Царство Небесное 영원히 존재합니다. 영원히 존재. вечно будет существовать. 그래서 나중에 이제 이 하나님의 나라에 대해서 하나씩 우리가 제가 설교로 한번 우리가 다 같이 한번 생각해 봤으면 좋겠어요. И хотелось бы, чтобы о Царстве Небесном последствии мы как-то подробно еще раз посмотрели все. 그래서 오늘 말씀드린 거 И то, о чем я сегодня говорил. 교회는 영적 이스라엘이 아니다. Церковь не является духовным Израилем. 그 다음에 천국이 어떠한 것인가를 쭉 설명을 했기 때문에 И так как я рассказал о том, каково Царство Небесное, 죽은 다음에 천국 갈 생각하지 마시고 поэтому не мечтайте после смерти войти в Царство Небесное. 지금 이 땅에 살아있는 동안에 Пока вы живы и находитесь на этой земле, 하나님의 백성답게 사는 것이 관심사가 돼야 되는 거예요. вашим интересом должно быть жить достойно народа, гражданина Царства Божьего. 사람이 교회의 지체가 되는 것도 То, что человек становится членом церкви, 사람이 천국에 들어가는 것도 то, что человек войдет в Царство Божие, 거듭남으로 이루어지는 겁니다. все это совершается через 그래서 рождение 우리가 свыше. 물어야 될 질문은 언제나 한 가지예요. И поэтому вопрос, который мы должны задать, всегда один и тот же. 나는 거듭났는가요? 나는 거듭났는가? Рожден ли я свыше? 교회는 이 사실을 끊임없이 외쳐야 되고 А церковь нескончаемо, непрестанно должна об этом провозглашать. 교회의 사명이거든요. Потому что это обязанность церкви. 내 집에 В моем доме, 내 아는 사람들 중에 среди моих знакомых, 거듭나지 않은 사람들 많이 있잖아요. много очень тех, кто еще не имеет рождения свыше. 어떡할 거예요? Как же быть с ними? 입 딱 다물고 있으면 됩니까? Надо молчать перед ними? 나만 가면 되니까요. 나만 하나님 Достаточно 백성 того, что 되니까. я попаду в Царство Божие, я гражданин Божьего Царства. 그런 사람들을 구해 주라고 교회가 있고 그리스도인이 있는 거예요. Для того, чтобы спасти этих людей, существует церковь и христианин. 이 문제가 얼마나 중요한 문제겠습니까? Какой важный это вопрос? 자, 잠언 한 군데만 찾아보고 끝냅시다. Давайте найдем одно место в притчах и закончим. 잠언 24장입니다. Притча 24. 659 страница. 11절 12절입니다. 11-12 стихи. 659 страница, притча 24, 11-12 стихи. Читаем. «Спасай взятых на смерть, и неужели откажешь от обреченных на убиение? Скажешь ли, вот мы не знали этого, а испытующий сердца разве не знает? Наблюдающий над душой твоей знает это, и воздать человеку по делам его». 사망으로 끌려가는 자들이 많습니다. Очень много взятых на смерть. 나는 그것을 알지 못했다. И можем ли мы сказать, мы не знали этого? 근데 하나님은 마음 보셔요. А Бог знает ваше сердце. 내가 알지 못했는지 알았는지 하나님이 아셔요. И Богу известно, знал ли я об этом или не знал. 이 사실을 기억하시기 바랍니다. Помните об этом. 그래서 우리가 하루를 살아갈 때에 И поэтому, когда мы один день живем,
여러 사람들을 만나게 될 겁니다. Мы встречаемся за этот день со многими людьми. 그럴 때 생각해야 됩니다. И при этом мы должны подумать. 내 앞에 있는 사람이 누구인지 생각해야 되는 Мы 거예요. должны подумать, что за человек, который предо мной. 거듭난 사람인지 Рожденный свыше 그렇지 않은 사람인지 или же нет. 그 사실을 구별을 해서 Умея различать это. 그에 합당하게 만나는 게 옳은 겁니다. Правильно, если мы достойно встретимся с таким человеком. 잠언 23장 1절에 보면 Притча 23, 1절에 보면은 первый стих. 네가 관원과 함께 앉아 음식을 먹게 되거든 삼가 내 앞에 있는 자가 누구인지 생각하며 Когда сядешь кушать пищу с властелином, то тщательно наблюдаешь, что перед тобою. 우리가 사람을 만날 때마다 Каждый раз, когда мы встречаемся с человеком, 내 앞에 있는 자가 누구인지 생각을 해야 됩니다. мы должны задумываться над тем, кто предо мною. 그때에 우리가 비로소 어떻게 그들을 대할지가 분명하게 드러나는 거예요. Потому что когда мы над этим поразмыслим, тогда мы поймем, как начать беседу с этим человеком. 그래서 먼저 자신의 거듭남의 문제를 정확하게 하시고 В первую очередь мы должны определиться с вопросом своего спасения. 문제가 없다면 И если в спасении нет никаких проблем, 이 땅에 사는 동안 주님 만날 때까지 пока мы живем на этой земле, до дня встречи с Господом, 하나님 나라의 자녀답게 사는 게 필요한 거예요. нужно нам жить достойно Сына Божьего. 입술로 살지 마세요. Не на словах, 그리스도인은 입술로 사는 사람 아닙니다. потому что христианин не тот, который только на словах таков. 실제 몸으로 살아가야 되는 거예요. 몸으로. Мы должны на практике, то есть физически так жить. 문자 보내는 것보다 Чем кому-то писать послание, 통화하는 것이 더 좋고요. лучше созвониться. 통화하는 것보다 만나는 것이 더 좋은 거예요. И чем по телефону разговаривать, лучше, когда мы встречаемся. 그래서 그 쉽게 전도하려고 하지 마세요. И не мечтайте, что легко, просто будете благовествовать. 사람을 만나더라도요. Если мы даже встречаемся с человеком, 빈손으로 가는 것보다는 작은 선물이라도 들고 가는 것이 더 효과가 있는 거 맞잖아요. ведь полезнее, когда мы к человеку идем хотя бы незначительное что-то, неся ему в подарок, чем с пустыми руками. 뭐든지 더 유익한 쪽을 택해서 살아가야 되는 것이 И 맞아요. поэтому правильно, если мы во всем, ища полезного, будем жить. 한 번 만나는 것보다는 두 번 만나는 게 더 좋잖아요. Чем один раз встретиться, лучше дважды встретиться. 10번 만나는 건 더 좋은 거잖아요. А если 10 раз, еще лучше. 하여튼 어떻게 해서든지 복음 전할 수 있도록 최선을 다하는 게 맞는 겁니다. И правильно, если мы любыми способами все усилия будем прилагать, чтобы благовествовать. 전화기만 들고 전도하지 말기를 바라는 마음에서 제가 말씀드립니다. Я это сказал желанием, чтобы не было такого, чтобы вы стремились благовествовать только по телефону. 예, 같이 기도하겠습니다. Помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 진리의 말씀을 옳게 분별하고 부끄러울 것이 없는 일꾼으로 자신을 하나님께 드리기를 힘쓰도록 일깨워 주시옵소서. Помоги нам бодрствовать, Боже, чтобы мы стали служителями неукоризненными, которым Ты, Боже, при встрече не мог ничем укорить, чтобы нам не было стыдно пред Тобой. 연약하고 부족한 저희들일지라도 저희를 통해서 더 많은 사람들이 하나님의 자녀가 될 수 있도록 역사하여 주시옵소서. Хотя мы слабы и немощны, и имеем пороки, но Ты, Господи, сделай все, чтобы мы стали Твоими верными служителями, которые как можно больше благовествуют всем. 다시 오시는 주님을 만날 때까지 하나님의 영광을 위해서 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение Свои также излей, Боже, чтобы мы до дня встречи с Тобою жили, прославляя Тебя. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву. Аминь.